Итак, приветствую вас, дамы и господа. И сегодня поговорим про квесты охоты, как готовиться к охоте, что это вообще, такое в целом. У меня есть видео отдельное по охоте, вы всегда можете посмотреть. Но если вкратце, то охоту мы проводим для того, чтобы поднять уровень нашего питомца и, соответственно, увеличить получаемые от него бонусы и плюшки. Вот и все, в принципе, что нужно знать из такого. Все остальное есть в видео, что это, и там про охоту рассказано более подробно. Вообще же, как готовиться к охоте? Если говорить словами Вики, то прежде чем начать охоту, следует убедиться, что это будет сделано без каких-либо проблем. То бишь, поэтому важно проверить задания, наши ресурсы, сколько требуется, каких ресурсов, и быть готовым ко всем из них, так как они случайны. У нас, соответственно, случайные квесты всегда в охоте, их определенное количество, и из них рандом выбирает нам те, которые мы получим. Итак, в первую очередь следует убедиться, что у нас достаточно ресурсов. То бишь это то, что у нас достаточно медных монеток, то, что у нас достаточно золота, конечно же, изумрудов, то, что у нас в достатке, соответственно, сейчас, здесь, вот, монеток гильдии, контрибуции. Соответственно, хватает пыли душ. Также, в идеале, опять же, то есть тут уж как придется, но в идеале вот эти вот запросы душ, желательно, чтобы они у вас были активны. То есть, чтобы у вас там висело от друзей. Либо сейчас можно связаться, там все перекрещены друзья. Можно всегда попросить, чтобы у вас запросили души. И спокойно пройти этот квест. Также, что достаточно у нас героев, которым надо повысить уровень. И желательно, чтобы, опять же, вот эти ресурсы с боевого пропуска висели у нас не разобранными, на всякий случай, чтобы были полезны. Это в основном все-таки на низких уровнях, желательно этот боевой пропуск. А так можно и без него справиться как бы вполне комфортно. И также надо приготовить сундуки, опять же, в идеале, чтобы есть там такое неприятное задание. Желательно, чтобы арена у вас была еще не отыграна. Желательно, чтобы здесь у вас были, и редкий, и эпический. Если не жалко легендарный отсюда, то и легендарный, чтобы был сундук. Вот, в принципе, что по подготовке. Когда начинать? Здесь я полностью солидарен с Википедией. То бишь, я тоже советую начинать либо во время роста до небес, либо во время глобального события. Я все-таки предпочитаю глобальное событие, потому что там есть квест на трату 1000 изумрудов. Мы как раз можем начать охоту спокойно, и очень много квестов будет пересекаться, скажем так. То есть, но в охоту тоже выгодно, потому что там есть бонусные эпические сундуки за трату изумрудов. Плюс мы еще получаем, соответственно, изумруды, можем там рассчитать примерно когда, что, зачем. Будет здесь плашка с, скажем так, приведенными доводами, почему выгодно тогда и тогда начинать. Об этом я долго распространяться не буду. Прочитайте просто, потому что больше особо-то и сказать нечего. По поводу заданий, соответственно. Задание зависит от уровня питомца, на которого мы проводим охоту. То бишь это 1, 2, 3, 4, 5, 11, 12, 18, 19, 23, 24 и 25 уровни питомца. И вот здесь задания будут меняться. Во-первых, 1 и 2 уровень немножечко отделены от остального, потому что здесь по одному сложному заданию и по 7 обычных. И вот на 1 уровне трудное задание будет одинаково всегда. Это призывайте полубогов 1, 2 или 4 раза. Соответственно, 1 это для редкого питомца, 2 для эпического, 4 для легендарного. Чтобы больше на этом не останавливаться, я буду и говорить. Первая всегда цифра будет для редкого питомца, вторая будет для эпического и третья для легендарного. Так, и соответственно, для 2 уровня, где также будет 7 обычных и 1 сложное задание, надо будет 1 раз пробудить героя. Эпического
редкого, эпического или легендарного героя один раз. То есть, ну, тоже считаю, что это не так уж и трудно. Держите просто... Ну, у всех, я думаю, висит один, там, две, три легендарки, которые вы нафиг не используете, и которые не жалко и пробудить в то же время. Ну вот. По поводу 3-4 уровня, здесь уже 6-2 обычные сложные, 5-11 5-3, 12-18 4-4, 19-23 3-5, 24 2-6 и 25 1-7. Ну и по поводу количества охот, то есть одной охоты уже со временем, конечно же, будет не хватать. Вот у меня здесь уже 2, а то и 3 охоты, получается, будет уходить на один уровень Дрогана. Это не дешево, но это себя окупает, скажем так. То есть питомец дает очень нехилые бусты для ваших героев. Ну а теперь перейдем, собственно, к квестам. Обычные квесты. Соответственно, первый это активируйте бонусы гильдии 3, 5, 6 раз. Я думаю, ничего сложного здесь ни для кого не будет. Мы заходим в гильдию, заходим во вкладку бонусы и активируем столько, сколько нам надо. 3, 5 или 6 раз. После этого соберите 1000, 1600 или 2000 душ обычных героев. Ну, опять же, ничего сложного тут нет. Во-первых, мы их получаем с приключения, во-вторых, мы их получаем с задания. В-третьих, если вам элементарно там нужно быстренько пройти, то идете и за 150 монеток вы получите эти души. То есть ничего сложного не вижу. После этого соберите 300, 400, 600 душ редких героев. Также не вижу в этом никаких сложностей. Либо опять же за монетки дружбы, либо вот элементарно получить из такого сундучка, либо опять же ежедневки, еженеделки поделать. Вот здесь редкие души падают. Еженедельных вообще куча редких душ падает. Вот мне здесь 2000 вчера упало с крайнего квестика. То есть, ну, реально. И плюс еще из боевого пропуска тоже падают редкие души. То есть с бесплатного. И с платного вон. Поэтому, ну, реально ни у кого проблем с этим возникнуть точно не должно. После этого соберите 20 драгоценных камней. Ну, опять же, это элементарно, не добивайте до этого ежедневку, и здесь получите свои 20 камушков. То есть тоже не думаю, что у кого-то это вызовет какие-то трудности. После этого пожертвуйте души друзьям. Ну, это, как я и говорил, либо договоритесь с другом, чтобы он запросил у вас по просьбе, либо и так у вас будут висеть эти 15 раз, 15 душек отдать, это ничего сложного. Ускорьте любые сундуки 2 раза. Это вот, соответственно, подразумевается, что мы заходим сюда, я вот нажимаю, и открыть там 23. Ну, вы можете подождать, и будет там, если совсем ждать не хотите, ну, на 5 изумрудах там открывайте. Либо еще что-то. Ну, опять же, в течение суток идет, соответственно, у нас охота, и не думаю, что у кого-то будут с этим трудности. Ускорить любые сундуки 2 раза. После этого потратьте 6, 15 или 35 тысяч золотых. Ну, золото тратить все умеют, поэтому касаться этого особо и не будем. После этого потратьте 150, 300 или 500 пыли душ. Ну, как нам известно, пыль душ мы можем тратить как на связи духовные, так и на буст героев каких-то. То есть, если вы, например, духовные связи вот у вас все сделаны, у вас с этим проблем нет, ну, тогда возьмите там любого героя из своего пула и бустаните его 2 раза. Вот вы потратите ту же самую пыль души и получите на сутки усиленного героя. Ну, как-то так. То есть, тоже варианты есть, и смотрите, как вам удобнее. Соответственно, после этого потратьте 1000, 1600 и 2500 контрибуций. Но, опять же, пошли и усилили своих героев за гильдейские бонусы. Опять же, ну, это простые квесты, и здесь вообще не должно возникать даже вопросов. После этого повысьте уровень любых героев, я уточняю, любых, 10, 10, 12 раз. После этого повышайте уровень эпических героев 3, 5, 6 раз. И после этого есть еще на повышение, это герои хаоса, порядка или природы, повысьте уровень 5 раз. Вот если вам выпали сразу эти 3 квеста, ну, это нормально, вы как раз спокойно все и сделаете. Они пересекаются и взаимно засчитываются. После этого откройте редкие сундуки 5 раз. Ну, соответственно, редкие сундуки, здесь подразумевается, что вы получаете оттуда редкого героя. То есть это могут быть любые сундуки, откуда вам падает редкий герой. Я думаю, тоже ни у кого с этим проблем не будет. Начните PvP с питомцем 5 раз. Вот этот квест, мне здесь не указано этого в вики, но мне этот квест попадался 100% из 100%. То есть
в 100% случаев, когда я начинал охоту, этот квест был всегда. Ну и последнее. Призовите любых героев 5 раз. Любых героев. То есть абсолютно неважно. Опять же, заходите в магазин за монетки дружбы, херакнули и, соответственно, получили. И все довольны, все замечательно. Так, следующее, что у нас идет, это нам нужно, ну, скажем так, усилить легендарных героев 4 раза. То бишь, здесь подразумевается тоже вот эти, конечно, переводы, но вот, 4 раза любых героев усилить. То есть мы заходим, и если у нас есть потратить еще и пыль душ, то это вообще замечательно, квесты пересекаются, это у нас уже пошли сложные задания. Соответственно, 4 раза мы это делаем. Ну, то есть там около 400 пыли уйдет на это. Ну, чуть меньше. Потому что именно легендарные герои, если особенно будет акция на какое-нибудь повышение там хаоса, природы или порядка, ну, вообще здорово. Да, буквально пару слов. Это сложные задания выбираются случайным образом, начиная с 3-го уровня питомца, за исключением случаев, когда это отмечено. И сложные задания для 1-го и 2-го уровня всегда одинаковы. Ну, как я и говорил, это призыв полубогов и пробуждение редкого, эпического или легендарного героя. Так, соответственно, мы разобрались, что нам надо усилить легендарного героя 4 раза. После этого идет соберите 50, 150 и 150 душ эпических героев. То есть здесь также, здесь уже эпики и легендарки идентичны в плане сложности заданий. То есть здесь они сравниваются. Если на обычных квестах у нас было различие, то здесь его нет. То есть и эпики, и легенды одинаковая сложность в сложных заданиях. Соберите 50, 150 и 150 душ эпических героев. Ну, все, что собрать души, я думаю, ни у кого проблем никаких не возникнет. Те же самые 150 душ можно элементарно там забрать, опять же, с той же самой арены богов. Ничего сложного нет. Соберите 30 тысяч, 50 тысяч и 50 тысяч золотых. Ну вот с золотом уже немножечко поинтереснее, но у нас есть тоже немало вариантов получения золота, то есть та же самая шахта. Мы можем получить отсюда, получается, ну вот на моей прокачке, допустим, ну где-то в районе 24 тысяч я могу получить, там 4 охоты за сутки. Плюс отсюда я получу 12 тысяч. И на следующий день, получается, если утром начну, 12-17. То есть 24 и 17 это уже 40 тысяч. Ну и плюс мы отсюда получаем там 3 тысячи, там 43 тысячи. Ну и там бои, потасовки в лиге. Ну, в общем, туда-сюда в целом, ну, набираются эти 50 тысяч. Да, не самое простое и самое приятное задание, но набрать можно. Либо всегда можно элементарно купить за изумруды. Также следующее у нас идет. Это соберите 10, 30 или 45 душ легендарных героев. Здесь не указано, что они должны быть именно доставаться из сундуков, еще что-то. Просто соберите 10, 30 или 45 душ. То бишь, любой вариант, который вы примете, откуда вы можете достать легендарные души, это будет засчитано системой. И вот отсюда тоже должно засчитываться. То есть, потому что нам просто надо найти по факту души. Неважно, откуда мы их возьмем. Просто легендарные души. Соответственно, после этого у нас идет повышайте уровень легендарных героев 3 раза. Ну, опять же, думаю, с повышением уровня не должно возникнуть проблем. После этого идет самое отвратительное задание для меня лично. Это откройте эпические сундуки. 10, 15 и 15 раз. То есть подразумевается не то, что вы открываете именно эпические сундуки. Ну вот у меня его здесь сейчас нет. Вот здесь, например. То есть нет, это не так. То есть подразумевается, что вы открываете эпических героев. То есть вам нужно достать 15 эпических героев. Ну вот для легендарного питомца. 10, соответственно, для редкого. И 15 для эпического. Где вы их достанете? Игре абсолютно, опять же, наплевать. Это может быть магазин, где, например, вам выпадет задание там тоже на призвать полубогов. Это может быть арена богов. Это вы можете здесь законсервировать себе эпические сундуки. Это может быть взято отсюда. Здесь будут эпические. То есть неважно, откуда вы возьмете эпических героев,
но единственное, что они должны быть из сундуков. Именно из сундуков. То есть не прокатит купить их на черном рынке, не прокатит перевести редкие души в эпические. То есть нет. Именно 15 героев из 15 сундуков. Какие сундуки, неважно. Это может быть редкий сундук, откуда вам упадет эпик, дропнется. Либо это может быть там эпический сундук, из которого вам 100% выпадает эпический герой. Но если из эпического сундука, как вот в событиях у нас бывает, выпадет легендарный, не засчитается, к сожалению. Хотя вы и будете открывать эпический сундук. Омерзительное задание. Самое, пожалуй, неприятное из всех здесь присутствующих. Ну, ладно. После этого у нас идет потратить, как и в событии, 1300 медных монеток, которые мы тратим на черном рынке. Я думаю, никому этого 10 раз повторять не надо. Вот наши медные монетки, вот наш черный рынок. Соответственно, отсюда мы тратим. Далее у нас идет призовите полубогов как раз. 5, 10, 10 раз. Ну, это вот хорошо как раз комбиться с эпическими героями, но только, к сожалению, мне часто попадалось это задание на 15 эпических сундуков. Я ни разу за 10 призывов богов не смог вытащить 15 эпических героев. Ни разу. Вот вообще мне ни разу не выпадало. Ну, куда деваться. Открывайте легендарные сундуки один раз. То есть, не вижу здесь ничего сложного, опять же. Ну, откройте легендарный сундучок. Это может быть как в боевом пропуске. Это может быть как с лиги. Это может быть также ученик. Это может быть арена богов с легендарными сундуками. То есть, ну, здесь не думаю, что будет какая-то проблема. И этот квест начинает работать с 4 уровня для редких питомцев. То есть до 4 уровня он выпасть не может, когда вы редкого прокачиваете. С 4 уровня все, он может появиться, и вы хапнете. Так, и после этого нам нужно пробудить легендарного героя. Да, задание на пробуждение одного легендарного героя. Начиная с 6 уровня, он также будет доступен опять же для редких животных. И возродить, пробудить одного эпического героя, это доступно только для охоты на редких домашних животных, на питомца. Вот такие вот квестики у нас присутствуют здесь. Есть здесь на Википедии советы и рекомендации. Вы можете это прекрасно посмотреть сами. Можете послушать меня. Я сейчас вам это тут зачитаю своим нудным менторским голосом. И, со своими, опять же, комментариями. И в конце, буквально пару слов, я скажу о том, какие у меня арены, какие неприятные задания, ну и прочее. Кстати, здесь не указано задание почему-то. Но оно всегда есть. Это задание, если не ошибаюсь, победите 3 раза с тем питомцем, которого вы прокачиваете. То есть, я вот что-то не обращал внимания, возможно, оно не входит, как бы, получается. Так, да, здесь получается 8, а там получается 9. И плюс то, что начните охоту, вам засчитываются еще. И вот это. Да. Здесь есть еще всегда задание, что начните с тем питомцем, то есть вот вам выпадает, начните PvP с питомцем 5 раз, и при этом это любой питомец. То есть какого вы хотите, такого и ставьте. И есть задание, что 3 раза выиграете с тем питомцем, которого вы прокачиваете. Вот так вот. Теперь по поводу советов и рекомендаций. Это все относится к Вики. Я здесь буду просто давать свои комментарии. То есть, как они тут пишут, некоторые квесты имеют более одного способа выполнения, в то время как некоторые из них почти похожи, но немного отличаются друг от друга, что означает, что одно действие может быть засчитано за более чем один квест. Но это вот, как я говорил, с прокачкой героев. Потому те, которые подходят только для этих категорий, будут делаться так, как у некоторых квестов есть только один способ сделать это, как это четко указано. Теперь по поводу обычных сначала квестов, то есть призывайте любых героев 5 раз. С точки зрения ресурсов, призыв наемников является наиболее удобным. Выполнение этого задания может охватывать задания по сбору обычных редких карт, абсолютно верно, а также задания по открытию редкого сундука, тоже абсолютно верно, 5 раз который. С момента вызова считается открытием сундуков, да, все верно. Откройте редкий сундук 5 раз.
Этот квест можно выполнять, взяв редкий сундук из любых режимов боя и, соответственно, боевого пропуска. Или из любого сундука, награждающего редким героем, помимо призыва. Он также совместим с заданием по сбору редких героев и душ. Ну, это я тоже вам озвучивал, абсолютно соответствует оригиналу. Собирайте обычные редкие души героев. Я не знаю, вот это вот стоит обсуждать? По-моему, нет. Ну, сбор душ редких героев в любом режиме боя вы можете получить. Не буду я уже здесь полностью зачитывать, ну, потому что это пересказ моих же слов. Соберите 20 драгоценных камней, соответственно, это можно ежедневка, еженеделка, эпические задания, или повысив рейтинг. Вот это я не указал, да, или повысив рейтинг. 2 раза повысить рейтинг, соответственно, там получили свои 20 изюма, вот и все. Ну, понятно, что можно их получить с промокода и можно купить. Так, ну, повышение уровней, это понятно. Также про это сказал, то, что легендарных героев повысить можно совместить с пылью душ. Призовите полубогов 10 раз, например. Этот квест может охватывать, да, более одного задания, включая обычные. То есть, например, собрать редкие эпические легендарные души, открыть редкий эпический легендарный сундук по завершении, особенно когда это делается x10 сразу, так как он включает все типы редкостей. Откройте легендарный сундук один раз, то есть помимо призыва это можно сделать, взяв сундук из любых режимов боя и боевого пропуска. Ну, как я и говорил, из любого именно легендарного сундука, награждающего, соответственно, лег-героями. Ну, от учеников можно взять, да. Вот. Откройте эпический сундук, 10-кратный призыв полубогов, он совместим. Согласен, но потом, потом об этом в конце. Может оказаться недостаточно для выполнения этого задания, абсолютно верно, и это 100%, ну, если вы не лакирок 999 IQ, то, соответственно, ни хрена вам. Никогда вы не сделаете за 10 призывов 15 эпических героев. Поэтому следует также рассмотреть возможность получения сундука из любых режимов боя и боевого пропуска. Или из любого эпик сундука, то есть вознаграждающего героя. Собирайте души эпических легендарных героев в дополнение к тому, что упомянуто выше. Для завершения этого квеста также можно рассмотреть возможность эволюции. Например, кстати, вот это я не указал, да. То есть можно еще и эволюционировать. Если задание состоит в том, чтобы собрать легендарные души, а легендарного сундука для сбора душ нет, то превращение эпика в легендарный позволит легко выполнить этот квест. Вот, этого я не указал, и это важно. То есть, если не указано, что нужно достать из сундука, то вы имеете полное право взять там любой эпик, например, если вам нужны легендарки. Вот у нас, допустим, есть там Виксен. Вы можете взять его и 5 раз эволюционировать. То есть 5 штучек эволюционировать, получить там 5-10, там, ну сколько вам нужно душ легендарного героя, и это засчитается. Это очень важно, потому что позволит сэкономить немало ресурсов. Так, с этим разобрались. Ну и в принципе все. А теперь мое мнение, личное на своем же опыте. Ой, блядь. Я ебал рот того казино. Это пиздец. Как только, блядь, начинается гребаная охота, блядь, у меня сходу появляется это «Призовите полубогов 10 раз», блядь, и сходу появляется, блядь, «Откройте эпические сундуки 15 раз». Меня даже не так пугает «Призовите полубогов». Хер с ним, можно использовать свитки, можно дождаться, кстати, тоже я об этом не говорил, если есть возможность, то охоту я, например, стараюсь начинать, если там нужно провести, допустим, а события там что-то нету, либо рост там, либо еще что-то, выгодно проводить ее, когда вот здесь вот, соответственно, когда у нас вот здесь идет скидка за 899 изумрудов. Это тоже крайне выгодно. Если попадется задание там, то вообще замечательно все. По поводу остальных, ну, пожалуй, единственное, золото у меня пару раз вызывало. Ну, получалось так, что я что-то охоту начал, а меня дернули куда-то. Время прошло, я пропустил там это. И приходилось золото, опять же, тупо идти в магазин, тратить 150 гемов и покупать 25 тысяч золота. Бывало такое, бывало, к сожалению. Ну, пробудить, там, повысить, потратить пыль душ, ну, не вижу ничего сложного. Пожалуй, самая основная сложность, это вот как раз, ну, для меня лично было, это, во-первых, 15 эпических сундуков, это очень много ресурсов сжирает. Призовите полубогов, ну, ни туда и ни сюда, то есть открыть лег-сундук, но обычно с этим тоже проблем нет. К тому времени либо там башня висит, либо яма висит там с лег-сундуками, либо еще что-то. Ну, в общем, не вижу с этим никаких трудностей. То есть вот основные проблемы, которые вызывали, это все-таки 15 эпических сундуков. 15 эпических героев. Дело такое, в общем, если особенно вообще не повезло в 10-кратном, например, призыве, и выпало вам там 3-4 всего эпика,
ну, такое, конечно, редко бывает, ну, пускай 6-7, вот такое уже чаще, то это жесть. Это жесть, это будет очень трудно. Либо придется вам еще раз тратиться на десятикратный, либо придется рвать задок и искать эпических героев. То есть тут дело такое. В остальном же охота не должна вызывать у вас каких-то проблем особых. То есть сложность, ну, редко кто у нас сейчас доходит там до 19-23 или 12-18, что я, что вот друзья, кто писали, в основном, ну, вот 5-11 уровень пета болтается. То есть это 5 обычных, 3 сложных, ну, либо 4-4 уже, кто там действительно хорошо качает. Ну, 4 сложных задания. Плюс, что они, ну, как бы взаимосвязаны, то есть очень много на легендарку завязано. Поэтому, да не должно быть каких-то шибких тут проблем с квестами. То есть вот такая вот у нас получается охота, вот такие вот у нас получаются задания и квестики. Ну, чем мог, помог, надеюсь. Поэтому копите ресурсы, ребята. Старайтесь, как я уже и сказал, да, чтобы у вас всегда висели там либо души запрошенные, либо вы имели возможность их запросить, чтобы у вас был боевой пропуск не раздербаненный, чтобы у вас всегда была контрибуция. Убрали квест, слава богу, так на эликсир. Теперь эликсир не задействуется в охоте. Ну, чтобы у вас была контрибуция, чтобы у вас была арена богов не начатая, чтобы у вас здесь всегда были и эпики, и леги. И все у вас пройдет гладко и нормально. Чтобы у вас была возможность, да, там, добыть золотишко, чтобы пыли душ у вас было достаточно. И тогда охота будет приносить вам только пользу и положительные эмоции. Ваш пет будет расти, а соответственно будет расти и ваша мощь. Он мощь очень даже неплохо качает. Будете становиться сильнее и будете готовы к более таким великим подвигам, скажем так. Ну и в самой концовке, опять же, скажем словами Википедии, следует еще раз напомнить, что задания охоты являются случайными. А это означает, что невозможно узнать, какие будут задания. Однако, какими бы ни были задания, одна охота определенно подойдет для выполнения в один из этих периодов, когда подготовка завершена и, возможно, даже больше, в зависимости от заданий. Поэтому ждем высокого там роста до небес, ждем глобальных событий, делаем охоту, растем, наши питомцы становятся сильнее. Ну, а я хочу пожелать вам хороших выходных, проведите их с пользой, с семьей, друзьями. И на этом я буду заканчивать. Я говорю вам спасибо за просмотр, ребята. Спасибо, кто меня смотрит. Напоминаю, нас 500 на канале стало. Я крайне вам признателен и благодарен. Буду опять же признателен за лайкос, за комментарий, за подписку, кто не подписан. Ну и все. Добра и света. Сильных питомцев. Пока-пока, ребят. Пока.